В общем, у меня мотор 7А, Toyota Corona Premium, кузов АТ-211. Машина стала, короче, работать как трактор, как дизель. Стук шел со стороны ГРМ. Открутил шкив. У меня, получается, там в коленвале обломала болт. Вот он сам болт обломанный. И сам шкив. Вон как разбила его. По идее, тут должна вот как с лицевой стороны такая же быть черточка. А здесь вон как разбила. Из этого шел стук. Теперь, наверное, буду покупать новый шкив, новый болт, высверливать тот болт. Скорее всего, придется новую резьбу нарезать. Так что еще видео прикреплю к этому видео. Послушайте, какой звук будет.